Всем привет! Не хотел выходить, но все-таки собрался выйти по райончику пройтись. Покажу интересное место. Вообще больших усилий стоило выйти из дома. Чуть не поддался соблазну дальше работать, сидеть, потому что задачи есть много. Такая вот газированная водичка есть, почти как в СССР. Сейчас попробуем. Вот так вот обманули. Ну, в общем, еще не сезон, но уже жизнь кипит. Скажите, а тут развод есть, нет? Есть. Есть, да? Но мы его не выбирали. Понятно. Потом подойду тоже. А что мы любим больше всего? Та-дам! Хинкали. Что у вас за духи есть? Это масла арабские. А, понятно. А есть такие с феромоном? Мужские с феромонами Ага. таких нет. Просто ароматы есть, но Чтоб, именно как говорится, мужские вечер с хорошо феромонами. прошел. Нет таких. Нет таких? А это куда? В эротический магазин? Я без понятия. Знаете? Не знаю. Добрый вечер. Такой вот у нас красивый отель тут есть. Здесь на Известие достаточно много мест, где есть такая вот лесная зона. В принципе, полноценно погулять по лесу можно. Тут очень много белок. Вот я подхожу к достопримечательности, которую я хотел показать. Интересный арт-объект. Вот такой интересный арт-объект. Ладно, не навернуться. Ну все, теперь обувь точно сушить надо. Ну вот с другой стороны показываю. Вечером тут особая атмосфера. Того же архитектора. Такие вот рыбки. Слегка отвлекся и зашел в какую-то глушь. Вообще не понимаю, где я. Место заболоченное. Сейчас буду искать палку. Короче, глину месить не хотелось бы. Слышал я раньше про эти места, но никогда здесь не был. Говорят, был случай, турист здесь в болоте пропал. Так и не нашли. Поэтому сюда не пойду. Нахожусь в каком-то лесу. Как вы слышите, квакают жабы. Непонятно, какое-то зверье в лесу. Сейчас буду выбираться отсюда. Сверчки, жабы. Это кто здесь? Бля. Услышал звук поезда. Сейчас пойду на этот шаг. Наконец-то выбрался.
Вроде дорогу нашел, сейчас пойду костер делать в море. Иду вдоль берега, запах вообще обалденный. Просто прям морской бриз. А еще частицы капелек прям прилетают. Блин, очень невероятное ощущение. Уже чувствую, что после рабочего дня восстановился. Сейчас здесь где-нибудь разожгу костер. Взял с собой дрова. Есть у меня вот такая заготовка. Сделал. Еще взял такие досточки. Вот, абсолютно сухие дощечки. Сейчас я быстро заведу костер. Не хотел разгораться. Взял с собой чай. Ну вот то, о чем я говорил. Сидеть у моря, послушать его, погреться вместе. Это то, что нам нужно. На маршмеллоу и так вкусно. Тушняк, наверное, не буду открывать. Уже дома съем. Так, ну вот и закончилась моя прогулка. Я дома. Отлично погулял. До новых встреч.